Всем привет, с вами Марк. Сегодня я вам расскажу про Big House. Так, переходим на Big House. Так, где Big House? Вот она. Так, заходим. Мы идем на Big House. Я вам сейчас расскажу про это здание. Здесь была ведьма, вот в этом доме. Вот и в этом. И она построила этот особняк. Поняли, да? И потом она посадила в клетку, вот в эту клетку, Cartoon Cat. Потом произошел тут Cartoon Cat. Так, сейчас потом это Big House. Кстати, здесь есть секретный люк. Вот он. Тут есть секретный люк. Вы, наверное, не знаете или знаете. Люк расскажу попозже. Так, тут глаза, тут какие-то осьминоги, тут какие-то ноги осьминога. Так, теперь мы заходим в подвал. Вот сюда. Это тоже что-то, вот, рассмотрите, тут тоже какое-то, здесь было что-то мистическое, здесь мистическое было. Так, теперь переходим вон сюда, потом мы идем, надо вспомнить куда. Блин, я заблудился походу. Вот здесь были секретные крылья, вот через этот глаз, но в другом обновлении. Хорошо, что я крылья забрал в другом обновлении, когда еще не вышло. Так, теперь мы заходим вот сюда. Кто не знал, можно пройти на секретный проход. Так, здесь есть секретный проход. Сейчас. Вот смотрите, если зайти в клетку, кто не слышит, вот такой. Потом нам надо бежать, потому что Cartoon Cat за нами идет. Блин, напугал. И тут у нас Cartoon Cat. У нас тут Cartoon Cat. Теперь этот Big House заколдовала ведьма, кто не знал. Потом в этом доме жила ведьма. А вот в этом чердаке, если вот в этом месте можно призывать любых сущностей. Два сущности. Первый не помню. А во второе, здесь можно построить тотем звезды, а потом здесь кто-то заспавнится. Поэтому на чердаке можно здесь кого-то призывать. Так, теперь... ребята, вот, смотрите. Вот, ой, какой страшный лес. Кстати, луна тут... До ней вообще невозможно долететь или нет? На 40 тысяч лайков я вам расскажу, как долететь до Луны. Так, теперь всем пока. Это был Марк. Всем пока.